Мы на море отдохнем хорошенько. Ножки. Кто сказал, что мы хорошо отдохнули? Вот кто сказал? Ну, хорошо мы отдохнули, но очень хорошо. Даже мне пупырку купили. Там, наверное, мой дядя едет уже. Да. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Тунс, тунс, тун-тун. Тунс, тунс, ты тус. Я не трус. Слышь, я тебе сейчас чапалах дам. Слышь? Да, я тебе чапалах дам. Поставь лайк.